Ребята, всем привет! С Рождеством! Чем заняться в Рождество? Пойти в лесу, попытаться разжечь костер. Кстати, сейчас на улице идет дождь, и все довольно-таки сырое. И вот посмотрим, с одной спички реально развести костер или нет. Блага цивилизации. Обе левые. Нет. Нет. Не подловила? Что можно найти в лесу сухого? Такие вот вещи незаменимы. Потому что они не на земле лежат, они очень сухие. Все, что лежит на земле в сырую погоду, оно отсыревшее, и с них костра не получится Да. скорого. Но это еще не все, что нужно, чтобы разжечь. Пока выключимся, сейчас пойдем к другому дереву. Вот такой вот лес сегодня, 7 января. Так, вот мы дошли до нашего местечка. Здесь у нас стол. Криво, правда. Здесь стол. Потому что старенькие уже. И этим будем разводить костер. Костерочек будет. Давненько мы не были. Да. Смотри, даже гриб успел вырасти в костре. Зимний гриб. Что за гриб? Непонятно. Как-то пахнет грибами или листьями, чем-то таким. Сыро. Угу. После урагана последнего лес совсем стоит кривой. Так, ну пошли искать березовую стружку. Точнее, кору. Прям стружку, думаешь, найдешь сразу уже готовую? Сыренькая. Нормально есть. Здесь сыренькая, вот это вот самое то. Вот она сухая. Главное первый толчок дать, чтобы она начала расти. Пламя. А ты рассказал нам про костер с одной спички? По-моему, да. Мы же говорили, что такой у нас прикол. В Рождество разжечь костер с одной спички в лесу без всего. С одной спичкой. Без. О. Без газет, без дров. Все, что найдем в лесу. В условиях влажности почти 100%. Сейчас дождь идет, да. Немножко дождь идет. Но вот береста все равно сухая, она пропитана дегтем, смолой березы. Да, что-то ураган совсем тут
разгулялся, лес дремучий. Наш повалил. Такие ветра, что все деревья сыпятся, ломаются. Вон сверху висит береза кусок, О, да. килограмм 100. Да, вот-вот отвалится. В последнее время погода совсем нестабильна. Все какие-то ураганы идут. Так, ну ладно, я думаю, хватит уже. Пойдем разжигать. Дальше берем края веточек самые тоненькие и складываем в такие брикетики. И дальше они должны быть потолще, потолще и потолще. Потом, когда все разгорится, надо бегать, добавлять сухих веточек. Вот большие дрова загорелись. Не расслабишься. Да. Эти веточки горят как порох. Ну, быстро сгорает очень. Придется побегать еще. Теперь самую надо сухую найти берестинку. Вот такое. Ну что, пробуем? Ну что, давай. Барабанная дробь. Или ничего не получится. Должно получиться. У тебя же нет больше спичек? Ну, это нам больше не нужно. Одна свечка. За Один одной костер. спички, да. Без газетки. Ну как дымит, чадит. Сыроватые все-таки они, да? Это Или это? береза чадит. М. Смола березовая. Ну вот, теперь можно начинать бегать с дровами. Побежали. Дай-ка поближе снять разгорание. Вот, береста прекрасно горит. Эти маленькие сучки. Но расслабляться не надо. Побежали за дровами. Потом, когда это все дойдет до определенной температуры и все уже гореть будет дальше, не остановишь. Благо в лесу дров-то дофига.
Это, наверное, мокрый, да? Давно лежит. Потрескивает хорошо. Рога пообломал. Кому? У нас уж ничего. Похрустывает так приятно. Угу, Да? потрескивает. Заодно и лес подчистим от старых гнилых палок. Это мы с собой еще сегодня огниво не брали. Один раз мы придумали себе задачу от огнива зажечь. И таки получилось. Бересту зажечь огнивом. Ой, пищит. Пищит, трещит. А, костер жарит. Прям жар идет. О, Снегурочка, привет, я нашелся. Привет, а ты как братец Январь у костра стоишь? Что у тебя там в сумочке? Да я в ряды сбегала. Бреды? Ну да, что, 20 километров. Ух, Ну да, 200 километров. Вообще 200? ни о чем. 220. будет 220. Вот, О, раз уж такая раз уж у пошла нас гулянка. Новый год. Какой Новый год без Рождество. шампанского? Рождество, тем более, да. Есть повод. Хороший, светлый. Хороший костер получился. Надо, чтобы год был такой, как хороший костер. Так. Ну, Ну. А шампанское откроешь с первого раза? а то. Так, вот главное не мусорить в лесу. Нет, Всё нет, нет. надо будет забрать с собой. Опа, поехали. Вау! О, вот это стреляет.
Красиво получилось. Красиво, слушай, да, получилось. Предлагаю поднять бокал за Рождество снежком. Христово. За праздник такой великий. Праздником, друзья. Ну и всех с Новым годом. Вкусненько, сладенько. Под треск костра. Класс. У нас ведь канал 18+, да? А то. Странно было бы, если минус. Ну, я вот про это. Про лимонад, Да, у Буратино. Почти можно материться. Но мы не хотим материться. Не? Мы культурные люди. Можете на ногу наступить? Или рыбу упустить. Тогда мы узнаем все маты, которые существуют в русском языке. Не получится, нету рыбалки. Льда нет. Блин, когда лед-то встанет? Мы уже устали ждать. Давайте поднимем бокал, чтобы скорее встал лед и пойти на рыбалку за щукой. Встанет ли лед Встанет. с первого раза? 19 числа будет мороз. Это на крещение. Точно. Двадцатничек 2 дня постоит, и можно ехать на рыбалку. О, как. Я записываю. Камеру держи ровней. Так? Ну что ж, ребята, пора прощаться. Костер с одной спички нам удался. Ну и всем вам тоже удачи во всех начинаниях. И с Новым годом! С Новым годом. Ставьте лайки, Рождеством. подписывайтесь на канал. Всем пока! Mm.